7 квітня увесь православний світ відзначатиме велике християнське свято благовіщення Пресвятої Богородиці. І, хоча в народі з цим торжеством пов'язані різноманітні повір'я, але церква чітко визначає, що благовіщення має суто духовне значення. Благовіщення це праздник, в який в ми воспоминаємо, як архангел Гавріїл, Гавріїл в переводі з єврейського. благовестник, да, вот он возвестил Божией Матери о том, что она родит от Духа Святаго Спасителя мира Господа нашего Иисуса Христа. Саме з благовіщення фактично розпочалася історія нового завіту. У цей момент у світ приходить Господь, адже божа мати отримала не просто звістку, а велику благодать. І благовість почала звучати і розійшлася по всьому світу. А для кожного чоловіка православного це праздник, коли он задумується о том, як він услышав. Божественное благовестие, как Он его принял, как Он его усвоил в своей жизни и ну, сделал ли он ее. это це благовестие центром своей жизни. Вот это вот, я думаю, что очень важно вспомнить в этот праздник. Благовіщення – це не просто день, коли ми згадуємо про Архангела Гавриїла та Діву Марію, а важливий момент – всехристиянського розуміння самої суті благовіщення. Благовіщення, ведь це заключається не в чому-то, знаєте, такому вот, э, страшно таїнственному. Це э, благовіщення звісно. Господь сказав, що є дві заповіді, найголовніших. В принципе, в этом и заключено все благовестие. Это любовь к Богу и любовь к ближнему. То есть, если говорить вот уже совершенно глобально, да, то благовестие заключается в любви. Вот об этом, наверное, нам особенно сегодня нужно вспомнить и, наверное, вот как бы плоды этого благовестия все-таки ощутите в своей жизни. На благовіщення церковний устав допускає послаблення Великого посту. На свято дозволяється вживати рибу. У цей день кожен православний, говорять священики, має бути у церкві, сповідатися та причащатися, молитися на богослужінні. А от думку, що на благовіщення не можна нічого робити, церква не підтримує. Я думаю, що празність которой мы молимся, чтобы Господь нас избавил от такого вот состояния праздности, она не должна присутствовать даже в дни вот такого нарочи... нарочитого празднования, да, то есть в дни праздников. Мы должны помнить, что праздник не от слова праздность, а от слова праздновать, то есть вспоминать. И если мы достойно вспомнили, помолились в этот праздник, то я думаю, что заниматься какими-то своими вопросами, в том числе и вот какими-то хозяйственными, да, уже после богослужения, после как бы такой духовной, духовных усилий, духовного труда, духовной работы, я думаю, что позволительно. И еще раз говорю, главное, чтобы не оставаться в праздности и не разлениться. Церковный устав не имеет певных в які необходимо суворо дотримуватися на свято благовещение. Это светлое духовное свято, яке каждому христианину должно принести радость и любовь. Конечно, мне очень хотелось бы пожелать нашим телезрителям, чтобы Господь, вот, который так изобильно изливает благовестие всему миру и всему человечеству, и каждому человеку, чтобы Он все-таки помог нам сохранить те ощущения и то состояние, когда бы мы это благовестие в полной мере приняли в свою жизнь. Не хочется пожелать всем нам любви, любви, которая, к сожалению, вот сегодня настолько мало проявляется в наших жизнях, в наших сердцах. Дай Бог, чтобы благовещение, дай Бог, чтобы вход Господень в Иерусалим, эти праздники, они помогли нам восстановить в себе эту любовь. Дай Бог, чтобы страстная седмица помогла нам переосмыслить свою жизнь, помогла нам по-новому относиться к страданиям, помогла нам по-новому увидеть себя в этом мире. Ну и, конечно, радость светлой Христовой Пасхи, дай Бог, чтобы осветила всю нашу жизнь и даровала бы нам крепкую и несомненную надежду, надежду на доброе будущее и на добрую жизнь.